Цього року і наступного вибрали пріоритет масштабну реконструкцію закладів охорони здоров'я, як у місті Харкові, так і у сільській місцевості. Майже 30 лікарень цього року будуть капітально відремонтовані. Одночасно будемо забезпечувати їх якісним сучасним обладнанням. І це тільки початок, адже деякі лікарні набачили капітального ремонту 40 або 50 років. І зараз проходить медична реформа, але в жахливих умовах доводиться лікарям лікувати пацієнтів. І медична реформа буде сприйматися тільки тоді, коли будуть якісно відремонтовані лікарні, буде сучасне обладнання. І фахова медична допомога. Саме це забезпечить сприйняття людьми, медичної реформи і діяльності влади, зокрема. Саме це ми робимо в Харківській області, забезпечуємо і надаємо нові можливості як лікарям, так і пацієнтам. На сьогоднішній день ми маємо різні можливості, як бюджетні, так і залучаємо міжнародні організації до того, щоб ремонтувати ті заклади, які дуже зачекалися ремонтів. Біля 13 об'єктів обласних, а також лікарні, районні і сільські, сьогодні знаходяться під реконструкцією і під ремонтом. В медицине в области сегодня уделяется очень серьезное внимание. Вы знаете, что наш губернатор Юрий Александрович Светличный постоянно заботится о том, чтобы в первую очередь районные больницы сегодня приводились в порядок. Поставлена задача за ближайшие 2-3 года полностью навести порядок в медицинском, на медицинских комплексах во всех районах области. Сегодня в ходе рабочей поездки мы посетили еще раз полностью весь комплекс Красноградской районной больницы. Посмотрели, какие средства были выделены из различных источников бюджета и посмотрели ход и окончательный выполнения работ. Практически все работы уже подходят к окончанию. Что самое главное, эти работы связаны все с энергосбережением все корпуса медицинского комплекса, это три основных, это поликлиника, хирургический корпус, терапевтический корпус. Сегодня ведутся работы по утеплению фасадов, выполнены все кровли уже на сегодняшний день, заканчиваются фасады, и это даст очень существенную экономию по потреблению энергоносителей и самого комфорта в палатах, в процедурных помещениях. Вот. Мы сегодня посмотрели, что начатые работы, сейчас мы находимся как раз в Возле инфекционного корпуса, что за счет средств государства, с источника социально-экономического развития окремых территорий, тоже благодаря усилиям Юлии Александровны Светличной мы получили 5 миллионов средств на этот корпус. И задача до конца года полностью сделать второй этаж, э, полный капитальный ремонт, заменой коммуникации, заменой всего оборудования, для того, чтобы это было красиво и нормально, чтобы пациентам было удобно и хорошо в этом корпусе. В этом году еще сделано очень много. Сделан капитальный ремонт пищеблока, капитальный ремонт гинекологического отделения. Это те объекты, которые видны. Но ну, это куплено много медицинского оборудования, замена дорогостоящего. Это сделан ремонт асфальтного покрытия по территории больницы. Сделано очень много. И кроме этого, у нас следующий год планируется ремонт хосписа. Это вообще огромный, огромный проект и огромная работа, где хоспис это действительно то учреждение, которым нуждается не только наш район, но и все районы рядом расположенные, потому что пациентов для него очень много. Что приятно, Краснорадская больница в этом году напоминает ну, строительную площадку. Это действительно так, что работа делается сразу на многих объектах, одновременно, и качество довольно таки приличная, солидное Нам это приятно. Было такое время, когда ну, ни копейки не вкладывалась в медицину, ни в оборудование, ни в ремонты. И вот буквально три года, как действительно кардинально все изменилось. И это очень радует. И от огромного нашего коллектива 700 человек я хочу слова благодарности. Спасибо Юлии Александровне, спасибо областному совету, спасибо областной администрации и нашим районным э, администрации и районному совету, депутатскому корпусу, которые понимают нас и поддерживают нас. Сегодняшний день полностью фасады все закрыты и тепло, которое мы должны будем сохранить внутри зданий, оно будет сохранено. Работы выполняются одновременно на всех трех корпусах. Сейчас выполняется декоративная штукатурка и с последующей ее покраской.